яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Возложишь.
аще и согреших спасен увем, яко человека любец еси, наказуешь и милости вно, милосердствуешь и тепле, слезяще зришь и притекаешь и яко отец, призывая блудного. Поверже на мя спаси пред враты твоими, пони на старость, не отрини меня в аду тща, но прежде конца, яко человека любец, дашь мне прегрешений оставление. В разбойнике впады аз есмь помышлениями моими, весь от них уязвися ныне и исполнихся ран, но сам не предостав Христе спасе исцели. Священник мя предвидев мимо иди или вид видев в лютых нага презре, но изворилась я в Иисусе, ты предостава ущедри мя. Агнче Божие, земля и грехи мира всех, возьми бремя от меня тяжкое греховное, и яко благоутробен, дашь мне слезы умиления. Покаяние, бремя прихожу ти Создателю моему, возьми бремя от меня тяжкое греховное, и яко благоутробен, дашь мне слезы умиления. Не возгнушайся меня, спаси, не отринь от твоего лица, возьми мое бремя тяжкое, греховное, и яко благоутробен, дашь мне прегрешений оставление. Вольное спаси и невольное прегрешение моя, явленное и сокровенное, ведомое и неведомое, вся простил, яко Бог, очисти меня. От юности Христе, заповеди Твоя приступив, всестрастно не бреги унынием приду в житие, тем же зовут и спаси, пони наконец, спаси мя. Богатство мое спаси, изнурив в блуде, пуст есть плодов благочестивых, алчен же зову отче щедрот, предварив ты мя ущедрив. Тебе припадаю, Иисусе, согреших тех, очисти мя, возьми бремя от меня тяжкое греховное, и яко благоутробен, дашь мне слезы умиления. Не вниги со мною в суд, нося мое деяние, словеса изыскуя и исправляя стремления, но в щедротах твоих, прощая мое лютое согрешение, спаси мя всесильне. Ты мне дажди светозарную благодать от божественного свыше помышления, избежать из страстей омрачений пети усердно Твоего, Мария, жития красная, исправления. Преклонившись от Христовым божественным законом, всему приступила и си сладости неудержимое стремление оставивши, и всякую добродетель, все благоговейно, яко едину исправила еси. Молитвами Твоими нас, Андрея, избави страстей бесчестных, царствием и Христово общники верою и любовью, воспевающие Тя славне, покажи молимся.
присущная Троице во единице поклоняемая, возьми бремя от меня тяжкое греховное, яко благоутробно дажди мне слезы умиления. Богородице, надежде и предстательству себе поющих, возьми бремя от меня тяжкое греховное, яко владычице чистая, кающаяся и меня. Глаголю земле, внушай глас, кающийся Богу и воспевающий Его. Вонмими, Боже, спаси мой, милостивым Твоим оком, прими мое теплое исповедание. Согреших паче всех человек, един согреши к Тебе, но ущедряка Бог спасе творение Твое. Бурями злых обдержит, благоутробни Господи, но яко Петру и мне руку простри. Слезы блудницы щедри и аз предлагаю, очисти мя спасе благоутробием Твоим. Омрачих душевную красоту страстей сластьми и всяческий весь ум персть сотворих. Раздрах ныне одежду мою первую, южемистка зиждитель изначала, и оттуда лежу нага. Облекся в раздранную ризу, я жистком из ми советом и стыждуся. Возрех на садовную красоту, прельстихся умом, и оттуда лежу нага и срамляюся. Делаша на хребте моем всеначальницы страстей, продолжающий на мя беззаконие их. Погубих первозданную к родоброту благолепие мое, и ныне лежу нага и стуждуся. Сшиваша кожные ризы грех мне, обнажив имя первые, Богу тканные одежды. Облажен есть одеянием студа, яко же листвием смоковным, в обличении моих самовластных страстей. Одеяхся в срамную ризу, окровавленную студно, течением страстного и любосластного жития. Осквернив плоти моя ризу, и окалях еже по образу спасе и по подобию.
подох в страстную пагубу и в вещественную тлю, и оттоле до ныне враг мне досаждает. Любовечное, любоименное житие невоздержанием, спасе предпочет ныне тяжким бременем, облажен есть. Украх сих плотский образ скверных помышлений различным обложением и осуждаюся. Внешним прилежно благоукрашением единим попекохся, внутреннюю презрев богообразную скинию. Вообрази в моих страстей безобразие, любосластными стремлениями, погубив ума красоту. Погребов первого образа доброту спасе, страстьми я же, як иногда драхму взыскава, обрящи. Согреших, яко же блудница, вопиюти, яко един согреших тебе спасе, яко миро, прими спасе и моя слезы. Поползокся, яко Давид, блудно и осквернихся, но омы имени спасе слезами. Очисти, яко же мытарево пиюти, спаси, очисти мя, никто же босущих из Адама, яко же аз согреших тебе. Ни слез, ни же покаяния имею, ни же умиления, сам Мессия спаси, яко Бога даруй. Дверь Твою не затвори мне тогда, Господи, Господи, но отверзи Мессию кающемуся Тебе. Человеколюбче, хотя всем спастися, Ты воззови мя и прими, яко благ кающегося. Внуши воздыхание души моя, и очи мои прими капли, спася и спаси мя. Пречистая Богородица, Дево, едино всепятая, моли прилежно, о еже спастися нам. Видите, яко аз есмь Бог, внушай душе моя, Господа вопиюща, и удалися прежнего греха, и бойся яко неумытного, и яко суди, и Бога. Кому подобилася иси многогрешная душе, токмо от первому Каину и ломеху оному, каменовавшее тело злодейству и убившее ум, бессловесными стремлениями. Вся мне прежде закона притекше о душе моя, Сифунию подобилася иси не Еноса, подражала иси не Еноха, не Ноя, но явилася иси у Бога,
праведных жизнью. Едино отверзла еси хлябе гнева Бога Твоего, душе моя, и потопила еси всю, якоже землю плоть, и деяние, и житие, и пребыла еси вне спасительного ковчега. Мужа убих, глаголет в язву мне, и юношу в струп ломех, рыдая вопияше, Ты же не трепещеши, о душе моя, окалявши плоть и ум, осквернивши. О, как поревновахла меху первому убийце, душе, яко мужа и ум, яко юношу, яко брата же моего тела убив, яко Каин убийца, любосластными стремлениями. Толк умудрила еси создать ее душе, и утверждение водрузите твоими похотьми, аще небызиждитель удержал советы твоя и не свергл на землю ухищрения твоя. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Уязвихся, уранихся, все стрелы вражия, уязвившие мое тело и душу, все струпы гноения, омрачения вопиют, раны самовольных моих страстей. Боже, помилуй меня. Одожди, Господь, от Господа огни, иногда на беззаконие гневающие, сожег содомляны, Ты же огни вжегла еси гиенский, в нем же и маши, о душе, сожищися. Разумейте и видите, як аз есть мой Бог, испытай сердца и умучай мысли, обличай деяния, попаляй грехи, судяй сиру и смиренную и нищу. Преподобная Мать и Мария, моли Бога нас. Простерла еси руцы твои к щедрому Богу Марии, в бездне зол погружаемая, якоже Петру, человеколюбную руку божественную простре, Твое обращение всячески иски. Преподобная Мать и Мария, моли Бога нас. Всем усердием и любовью притекла еси ко Христу, первый греха путь отвращший, и в пустынях непроходимых питающийся, и того чисти совершающий божественные, заповеди. Преподобный Отче в Андрее, моли Бога нас. Видим человека любе у душе Бога и Владыки, сего ради прежде конца, тому со слезами припадаем за вопиюще, Андрея молитвами спасе, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Безначально несозданная Троица, нераздельная единица, кающаяся мя прими, согрешивша спаси. Твое есть создание, не презри, но пощади и избави мя огненного осуждения. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пречистая Владычица Богородица, надежда к Тебе притекающих, пристанище сущих в буре, милости Бога и Создателя и Сына Твоего, умилостиви и мне молитвами Твоими. Помяни мой год глаголю и восстаю Христа, о теле плотью пришедшего, на недвижимом Христе помяни от Господа, иногда Господь одождив,
землю Содомскую прежде попали. Помилуй меня, Боже, помилуй. На горе спасайся, душа, яка же Лот он и все гор угонзая. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Бегай за паленья, о душе, бегай Содомского горения, бегай тления божественного пламени. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Исповедаюся тебе, спаси согреших, согреших тину ослаби, остави ми, яко благо утробе. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Согреших тебе един аза, согреших паче всех Христе спаси, да не презреши мя. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Ты еси пастырь добрый, взыщи меня, агнца, заблудшего, да не презреши мя. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Ты еси сладкий Иисусе, ты еси Создателю мой, в тебе спаси. Оправдаюся. Пресвятая Троица, Боже наш, слава Тебе. О Троица Единице, Боже, спаси нас от прелести искушений и обстояний. Пресвятая Богородица, спаси нас. Радуйся, Богоприятная утроба, радуйся, престоле Господень, радуйся, Мати, жизни нашей. Утверди, Господи, на камени заповеди Твоих, подвижися сердце мое, яко един святый. Источник живота стяжах тебе, смерти низложителя, и вопию тебе от сердца моего прежде конца, согреших, очисти и спаси мя. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Приное спаси блудствовавшие по рожах, о них наследовах осуждения, в потопе погружения. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Согреших, Господи, согреших Тебе, очисти мя, несть Бо, иже кто согреших в человеках, его же не превзыдох прегрешеньми. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Хама онага душе, отца-убийца подражавши, срама не покрыла еси Твоего ближнего, вспять зря возвратившийся. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Благословение симова не наследовала еси душе окаянная, непространное одержание, якоже Иофев, имела еси на земли оставления. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. От земли Харан, изыди от греха душе моя, грязи в землю точащую, присну животное нетление, еже Авраам наследствовал. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Авраама слышала еси душе моя, древле оставша землю отечества и бывша пришельца, сего произволению подражаю. У дуба Мамврийского учредив патриарх ангелы, наследствова по старости обетования Левиту. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Исаака, окаянная душа моя, разумевши новую жертву, тайно всесоженную Господеви, подражай Его произволению. Помилуй меня, Боже, помилуй меня.
Исмаила слышала еси, трезвися, душе моя, изгнана, яко рабынина от рождения вижди, да никако подобно, что постраждеши, ласкосердствующий. Агаре древле душе египтянин не уподобилася еси, поработившееся произволением и родшего нового Исмаила, презорство. Иаков люлествицу разумела еси душе моя, являемо от земли к небесем, под что не имела еси восхода тверда, благочестия. Священника Божия и Царя уединенно, Христово подобие в мире жития, в человеках подражай. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Не буди стол посланный душе, возвратившийся вспять, образ да устрашит тебя Содомский, горе всегор, спасайся. Запаление, яко же лот, бегай, душе моя, греха, бегай Содома и Гоморры, бегай пламени, всякого бессловесного желания. Боже, помилуй мя. Помилуй, Господи, помилуй мя. Вопию тебе, егда приидеши, с ангелы твоими воздати всем по достоянию деяния. Моления, владыка, тебе поющих, не отвержи, но ущедри человеколюбче и подашь верою просящим оставление. Преподобная Мать Мария, моли Бога. Содержим есмь бурью, треволнением согрешений, но сама мя Мати ныне спаси, и к пристанищу божественного покаяния возведи. Преподобная Мать Мария, моли Бога нас. Рабское моление и ныне преподобное, принесши ко благоутробней молитвами Твоими, Богородице, отверзи ми божественные входы. Преподобный Отче Андрей, Твоими молитвами даруй мне оставление долгов Андрея, критский предоседателю покаяния, бо ты таинник преизрядный. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Троице простое, несозданное, безначальное естество, в Троице пиваемой ипостасей, спаси нас верою, поклоняющихся державе Твоей. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. От Отца безлетно Сына в лето, Богородительница неискусо мужно родила еси, странное чудо, прибывше дева дуящим. Утверди, Господи, на Yeah.
святые апостоли, молите Бога о нас, воздержанием поживший просвященные апостоли Христовы, воздержание время нам, ходатайствами божественными утешают. Святые апостоли, молите Бога о нас. Двое на десятый струнный орган, песнь воспе спасительную, учеников лик божественный, лукавое возмущая гласования, святые апостоли, молите Бога о нас, о дождением духовным всю подсолнечную на поисте сушу, отгнавши многобожие, все блаженнее. Помилуй мя Боже, помилуй мя апостольское всечестное ликостояние, зиждителя всех молящих, проси помиловать и ныне восхваляющих тебя, помилуй мя Боже, помилуй мя. Святые апостоли, молите Бога о нас, яко делатели сущих Христова апостоли, во всем мире божественным словом возделавшие, приносят плоды ему всегда. Святые апостоли, молите Бога о нас, виноград в истин Христов воистину возлюбленный, вино во духовное, источисти мир апостоли. Пресвятая Троица Божия наш, слава Тебе! Преначальная, сообразная, всесильнейшая Троица Святая, Отче, Слове, Души Святые, Боже, свети животе, сохрани стадо Твое, Пресвятая Богородица, спаси нас, радуйся, престоле огнезрачный, радуйся, светильниче священосный, радуйся, гору священная, ковчеже жизни святая, святой Ксения. Святые апостоли, молите Бога у нас. Воздержанием пожившие, просвещение Христовы апостолы, воздержание время нам, ходатайствами божественные утешают. Святые апостоли, молите Бога о нас. Апостольское всечестное ликостояние, зиждителя всех молящие, просите помиловать и нас, восхваляющие тебя. Услышь, о пророк, пришествие Твое, Господи, и убоялся, яко хочешь и от девы родиться, и человеком явиться, дел Твоих, да не презришь и создание Твоего, да не оставишь и правосудие, аще я и един согреших, яко человек, паче всякого человека, человеколюбче, но имаше яко Господь всех власть оставлять и грехи. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Приближается душе конец, приближается и не родишь, и не готовишься, время сокращается, восстань близо в преддвериях. Судья есть, яко сонье, яко цвет, время жития течет, что в суе метемся. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Воспряни, о душе моя, деяние Твое, я же соделала, и си помышляй, и сие пред лице Твое принеси, и капли испусти слез Твоих. Рцы с одерзновением деяния и помышления Христу, и оправдайся. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Не бысть в житии греха, ни деяния, ни злобы я же аз спас. Яко ины никто же, когда... Отсюду и осужден бых, отсюду препрен бых, аз окаянный от своей совести. Я же ничтоже в мире нужнейший судье и избавителю мой ветче. Пощади и избави, и спаси мя,
раба Твоего. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Лествица юже виде древле великий патриарсих, указание есть душе моя деятельного восхождения, разумного восшествия, аще хочеше убо, деянием, разумом и зрением пожить, обновися. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Зной дневный претерпе лишение ради патриарх, и мороз ночный понесе, на всяк день снабдения творя посы, труждаясь и работая, да две же не сочетает. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Жены медве разумей, деяние же и разум в зрении, лию убо деяние, яко много чадную, рахиль же разум, яко много трудную, ибо кроме трудов ни деяние, ни зрение, душа исправится. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Бди, о душе моя, изрядствуй, яко же древле в патриархи велики, достяжешь и деяние с разумом, да будешь и ум зрящий Бога, и достигнешь и незаходимый мрак в видении, и будешь и великий купец. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. 12 патриархов, великих патриархов, где-то творив тайно, утверди себе лествицу деятельного, душе моя восхождения, дети, яко основание, степени, яко восхождения, премудрено подложиво. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Исава возненавиденного подражала еси душе, отдала еси прелестнику твоему первое добро ты первенство, и отеческие молитвы отпала еси, и дважды поползнулася еси окаянная деянием и разумом, тем же ныне покайся. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Едом Исав наречеся крайнего ради нежена неистовного смешения, невоздержанием во всегда разжигаем и сластьми оскверняем. Едом именовася, еже глаголица, разжжение души, любо греховная. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Иова нагноище слышавши, о душе моя оправдавшегося, того мужеству не поревновала еси, твердого не имела еси предложения во всех, я же веси, и ими же искусилася еси, но явилася еси нетерпеливо. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. И же первее на престоле нагны, не нагноище гноен, многие в чадях и славный, бесчаден и бездомок напрасно, палату убо гноище и бисер из трупы в меняше. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Царским достоинством венцем и багряница ее одеян, многоименный человек и праведный, богатством кипя и стады, внезапу богатство, славы, царства, обнищав, лишися. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Аще праведен бяше он и непорочен, паче всех, и не убежало в лине льстивого си и сети. Ты же грехолюбивая, сущая окаянная душе, что сотворишь? Аще к часому от недоведомых случится найти тебе. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Тело сквернихся, дух окаляся, весть острупихся, но яко врач Христе, обоя покаяние моему врачуй, омый и очисти, и покажи, и спаси, паче снега чистейша. Помилуй мя, Боже, тело Твое и кровь распинаемый, о всех положила еси слове, тело убодамя обновивши кровь, дамыши мя, дух же предал еси, дамя приведеши Христе Твоему родителю. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Соделал еси спасение посреди земли, щедре да спасемся, волею на древе распялся еси, Эдем затворенный отверзися, горние и дольние отвари, языцы все спасении поклоняются тебе. Помилуй мя, Боже, помилуй.
Да будет ми купель крови из ребр Твоих в купе и питье, источившая воду из оставления. Да обоюду очищаюся, помазуяся и пия, яко помазание и питье слове, животочная Твоя словеса. Наг есмь чертога, наг есмь и брака, купна и вечери, светильник угасе, яко безгелейный, чертог заключися мне спящу, вечеря снедися, аз же по руку и ногу связан, вон низвержен есмь. Помилуй меня, Боже, чашу церковь стяжа, ребра Твоя живоносная, из них же сугубая нам источи токи оставления и разума, во образ древнего и нового Двоих заветов, спаси наше. Время живота моего мало и исполнено болезней и лукавства, но в покаянии мя прими и в разум призови, да не буду стяжания ни в пищу чуждему, спаси сам мя ущедри. Высоко глаголе в ныне есмь и жесток, сердцем в отщей суе, да не с фарисеем, осудишь имя. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Согрешив, досадив сосуду плоти моей я, вем щедре, но в покаянии имя прими и в разум призови. Да не буду стяжания ни в пищу чуждему, спаси сам мя ущедри. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Само истукан бых, страстьми душу мою вредя, щедре, но в покаянии мя прими и в разум призови, да не буду стяжания ни брашно чуждему, спаси сам мя ущедри. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Не послушав Твоего гласа, прислушав Писание Твое, законоположника, но в покаянии мя прими и в разум призови, да не буду стяжания ни в пищу чуждему, спаси сам мя ущедри. Преподобная Мати Мария, моли Бога нас. Бесплодных жительство вплоть приходящий, благодать преподобная, к Богу великую воистину прияла иси, верно очтущих тя предстательствуй, тем же молим тя от всяких напастей нас, молитвами Твоими избави. Преподобная Мати Мария, моли Бога нас. Великих без мести во глубину не зведеся, неодержима была иси, но востекла иси помыслом лучшим, к крайней деяньми яви добродетели преславно, ангельское естество Мария, удививаши. Преподобный Отче Андрея, моли Бога нас. Андрея, отеческое похвало, молитвами Твоими не престай моляся, предстоя Троице Пребожественней, якода избавимся мучения, любовью предстателя Тя Божественного Всеблаженья, призывающий к риту удобрение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Нераздельное существом, неслитное лице, богословлю Тя Троическое Единобожество, яко единоцарственное и сопрестольное, вопию Ти песнь великую, вышник тригубо, песнослови мою. И ныне и пресно, и во веки веков, аминь. И рождаешь, и девствуешь, и пребываешь, обоюду естеством дева, рождейся, обновляет закон естества, утроба же рождает нерождающая, Бог, иди же хочешь, и побеждается естество чин, творит Бог, елико хочет. Услыша, пророк, пришествие Твое, Господи, и упоялся, я возглашу от неба, развесися.
нощи житие мое придох, присно тьма бобысь и глубока мне мгла, ночь греха, но я ко дне Сына спасе, покажи мя. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Рувима, подражая каянный аз, содеях беззаконный и законопреступный совет на Бога Вышнего, осквернив ложе мое, яко же отчая он. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Исповедуюся тебе, Христе, Царю, согреших, яко же прежде Иосифа, братья, продавшие чистоты плода и целомудрия. От сродников праведная душе связася, продася в работу сладкий во образ Господень. Ты же вся душе продалася еси злыми твоими. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Иосифа праведного и целомудренного ума подражай, окаянной неискусной душе, и не оскверняйся бессловесными стремлениями, присно беззаконнующий. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Аще и в рове поживи иногда, Иосиф, владыка Господи, новообраз погребения и восстания Твоего, аз же что Тебе, когда таковое принесу. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Моисеев слышал иси ковчежец душе, водами, волнами, носим речными, яко в чертозе древле бегающий, дело горького совета фараонитска. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Аще и бабы слышал иси, убивающие иногда безвозрастное мужеское душе окаянное, целомудрие зияние ныне, яко великий Моисей си премудрость. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Яко великий Моисей египтяныня ума уязвившу окаянно не убила еси душе, и како вселишися глаголи в пустыню страстей покаяние. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. В пустыню вселися великий Моисей, гряди уба подражай того житие, да и в купине богоявления душе в видении будешь. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Моисеев жезл воображай душе, ударяющий море, и огостеваешь глубину во образ креста божественного, им же можешь и ты великое совершить. Аарон, приношавший огне, непорочный, нелестный, но оф не финиес, яко ты душе, приношаху чуждее, Богу оскверненное житие. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Яко тяжки нравом фараону горькому бых владыка Иоанни и Аммаври, душею и телом, и погружен умом, но помози ми. Помилуй мя, калом смесихся окаянный умом, омый мя, владыка, баню моих слез, молю тя, плоти мои одежду убели в, яко снег. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Аще испытаю моя дела спаси, всякого человека, превосшедшего грехами себе зрю, яко разум мудрство и согреших, не неведением. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Пощади, пощади, Господи, создание Твое согреших ослабими, естеством чистый сам соедин, и ин разве Тебе никто же есть, кроме скверны? Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Мене ради Бога Своего образился и севмя, показал иси чудеса, исцелив прокаженное, расслабленно гость огнува, кровоточитый ток уставил иси спасе прикосновением риза. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Подражай.
окаянная душе притецы, удержи аметы Христовы, да избавшиеся ран и услышавшие от Него, вера Твоя, спасе Тя. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Низу с нечащую подражай, о душе, приди, припади к ногам Иисусовым, да Тя исправит, и доходишь и право стези Господни. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Аще и кладясь еси глубокий владыка, источи мне воду из пречистых Твоих жил, да яко самаряныня не к тому пияй жажду, жизни по струи источаешь и. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Силуам да будут мне слезы, моя владыка Господи, да умыю и аз зеницы сердца моего, и вижду тебя умно, света превечно. Преподобная Мать Мария, моли Бога нам. Несравненным желанием всебогатое древо, возжелевши поклониться животному, сподобилось сие желание, сподоби убо и мне, улучите вышние славы. Преподобная Мать Мария, струи иорданские опрешедши, обрела иси покой безболезненной плоти, сласти избежавши, я же и нас изми Твоими молитвами, преподобная. Преподобный очи Андрея, моли Бога нам. Яко пастырей изряднейшая Андрея премудре, избранно суща Тя, любовью, велию и страхом, молю Твоими молитвами спасение улучить и жизнь вечную. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Тя, Троице, славим единого Бога, свят, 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 еси Отче, Сыне и Душе, простое существо, единица всегда поклоняемая. Из Тебе обличеся в мое смешение, нетленная безмужная Мать и Дева, Бог, создавый веки, и соедини себе человеческое естество. От ночи утреннююща человеку. Спаси очи моею и из глубины воздыхания чисте приношу вопиющую сердцу, Боже, согреших ти, очисти мя. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Уклонилася еси душе от Господа Твоего, яко же Дафан и Аверон, но пощади воззови из ада преисподнего, да не пропасть земная Тебе покрыет. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Яко юница душе, разосвирепевшая, уподобилася иси Ефрему, яко серна от тенец сохрани житие, вперивши деянием ум и зрение. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Рука нас, Моисеева, да уверит душе, как а может Бог прокаженное житие убелить и очистить,
и не отчайся сама себе, аще и прокажена еси. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Волны спаси прегрешений моих, якоже в море чернем возвращающийся, по крышам я внезапу, яко египтяны иногда и тристаты. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Неразумное душе произволением имела еси, якоже прежде Израиль, божественные буманны предсудила еси бессловесная, любостластное страстей объядение. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Кладенцы душе предпочла еси хананийские мысли почежилы камене, из него же премудрости река, яко чаша, проливает токи богословия. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Свиная мяса и котлы, и египетскую пищу, паче небесная, предсудила еси душе моя, якоже древле неразумные люди в пустыне. Помилуй меня, Боже, яко удари Моисея, раб твой же злом камень, образно, животворивая ребра твоя прообразоваше, из них же все питье жизни спасе почерпаем. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Испытай душе моя, и смотря, якоже Иисус новин, обетование землю, какова есть, и вселися в нее благозаконием. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Восстань и побори, яко Иисус Амалика, плотские страсти и гавониты лестные помыслы всегда побеждающим. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Приди времени текущее естество, якоже прежде ковчег, и землионные буди во одержание обетования душе, Бог повелевает. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Яко спас лыси Петра, возопивша спаси, предварив мя спасим, от зверя избавим, простер твою руку возведи из глубины греховные. Помилуй меня, Боже, пристанище тявем, утишное, владыка, владыка Христе, но от незаходимых глубин греха и отчаяния мя предварива избави. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Аз есмь спасе, юже погубилась и древлю царскую драхму, но вжег светильник предтечу твоего, слове взыщи, и обрящи твой образ. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. До страстей пламень угасиши, слез капли источала еси всегда Мария, душею распалаема, их же благодать подожди и мне, твоему рабу. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Бесстрастное небесное стяжало еси крайним на земле житием Мати, тем же тебе поющим от страстей, избавитесь молитвами твоими, молися. Преподобный Отче Андрей, моли Бога о нас. Критского тя пастыря и предоседателя вселенной молитвенника, ведай, притекаю Андрея и вопию тебе, изми мя, Отче, из глубины греха. Слава Отцу и Троица есмь просто нераздельно, раздельно личней, единица есмь естеством соединена, Отец глаголит и Сына, и Божественный Дух. И ныне, и присно, и на веки веков. Аминь. Утроба Твоя, Бога, нам роди, воображена по нам, Его же, яко Создателя всех, моли Богородице, да твоими молитвами оправдимся. Возлюбись им сердцем моим к щедрому Богу и услышь о мя от
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Царствии Твоем, помяни нас, Господи, когда приидешь и во Царствии Твоем. Разбойника Христе, рая жителя, сотворились и на кресте, Тебе возопивша, помяни мя, таго покаянию, сподоби и мене, недостойного. Блажени нищие духом, яко теки Царство Небесное. Мано
Твое, слышавши древле душе моя, Бога в явлении бывша, и из неплодове тогда приемша плод обетования, того благочестие подражаем. Блажи не плачущие, яко те утешатся. Самсонове, поревновавший лености главу, остригла еси душе дел твоих, предавший иноплеменникам, любо и сластием целомудренную жизнь и блаженную. Блажи не кроция путей на света землю. Прежде челюсти ее ослею, победивы иноплеменники, ныне пленение ласкосердству страстному обретися, но избегни душе моя подражания, деяния и слабости. Блажи не алчащие, жаждущие правды, Варак и Ефай, военачальницы, судьи Израилевы, предпочтение быше, с ними же Девором же мужа умная, тех доблестями душе вмужившийся укрепися. И Аилину храбрство познала иси душе моя, Сисара древле обработшую, и спасение соделавшую древом острым, слыши, им же тебе крест образуется. Положи нечестие сердцем, я по тебе Бога узрю. Пожри душе жертву похвальную, деяние ягодощерь, принеси от Ефаи и Ефаевы чистейшие и закали, яко жертву страсти плотские Господи Твоему. Блажени миротворцы, яко те сынами Божии нарекутся. Гедеоново руно помышляй душе моя, с небесе росу подыми, и приникни, яко же пес, и пей воду от закона текущую изгнетением письменным. Блажени знаний правды роди, яко тех из царства небесное. Или из священника осуждение душе моя восприяла иси, лишением ума приобретши страсти себе, яко же он чада, делайте беззаконное. Блажени сито поносят вам и жену, перекутся зло полного в жущей В судьях левит небрежением свою жену, двенадцати коленом раздели душе моя, да скверну обличит от Вениамина беззаконную. Радуйтесь и веселитесь, яко вдова ваша много на небесе. Клюба мудренная Анна, молящийся уст не убо, Двизаше ко хваленью глаз же я не слышавшася, но обаче неплодно сущи, сына молитвы рождает достойно. Увиди нас, Господи, да придешь его царствие В судьях сопричтеся Аннино порождение великий Самуил, Его же воспитала есть Арафема в дому Господни, тому поревнуй душе моя, и суди прежде и нех, дела твоя. Умени нас, Владыко, и да придешь его царствие твое. Давид на царство избран, царский помазался рогом божественного мира. Ты, оба душе моя, аще хочешь и вышнего царствия, миром помажися слезами. Умени нас, святые, да придешь его царствие твое. Помилуй создание твое, милостиве, ущедри руку твою, творение, твоею руку творение, и пощади вся согрешившая, имени паче всех твоих презревшего повеления. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Безначальну и рождению же и происхождению Отцу поклоняюся родшему, Сына славлю рожденного, пою сопросиявшего Отцу же и Сыну, Духа Святаго. И присно и во веки веков. Преестественному Рождеству Твоему поклоняемся, по естеству славы младенца Твоего не разделяющих, Богородительнице и живой един лицем сугубыми исповедуются естествы. Согрешихом беззаконного
согрешиво, беззаконного, и отверг заповеди Твою, яко во грехах произведохся, и приложих язвам струпы себе, но сам мя помилуй, яко благоутробен, Отцев Боже. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Тайное сердце моего исповедах Тебе, суди моему, вижди мое смирение, вижди скорбь мою, и вон мне суду моему ныне, и сам мя помилуй, яко благоутробен, Отцев Боже. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Саул иногда, яко погуби отца своего душе, о свято в незапу царства и обретя к прослути, но блюди, не забывай себе, скотские, похоти твоя произвалившие, паче царства Христова. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Давид иногда, Бога Отец, ащи согреши сугубо душе моя, стрелою убо устрелен бы во прелюбодейство, копьем же пленен бы в убийство томлением, но ты сама тяжчайшими дела не дугующие, сама охотными стремлениями. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Сава купи убо Давид иногда беззаконию беззаконие, убийству же любодейству растворива покаяние сугубое показабе, но сама ты, лукавнейшая душе, соделала иси, не покаявшийся Богу. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Давид иногда вообрази, списав яко на иконе песни, ей уже деяние обличает, еже содея завы, помилуй мя, тебе, Бо единому, согреши всех Богу, сам очисти мя. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Кивот, яко нашашися на колеснице зан оны, егда превращуся тельцо, то чую коснуся Божиим, искусися гневом, но того дерзновение убежавшей душе, почитай божественная честь не. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Слышала еси Авессалома, как он на естество восста, познала еси того скверное деяние, ими же осквернил ложе Давида отца, но ты подражал еси того страстная и любосластная стремления. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Покорила еси неработное твое достоинство телу твоему, и нога бо Ахитофела обретше врага, душе снисшла еси сего советом, но сия рассыпа сам Христос, да ты всяко спасешися. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Соломон чудный и благодати премудрости исполненный, сей лукаво иногда пред Богом сотворив, отступи от него, ему же ты, проклятым твоим житием душе, уподобилася еси. Помилуй мя, Боже, помилуй. Сластьми влеком страстей своих осквернявшийся, увы, мне, рачитель премудрости, рачитель блудных жен, и странен от Бога, его же ты подражал иси умом о душе, сладострастьми скверными. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Раваму поревновала иси, не послушавшему совета отча, купна же излейшему рабу Иеровоаму, прежнего отступи отступнику душе, но бегай подражания и зови Богу, согрешиха ущедри мя. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Ахавовым поревновала иси скверном душе моя, увы, мне была иси плотских скверн пребывалище, и сосуд срамлен страстей, но из глубины твоей я воздохни и глаголи Богу грехи твоя. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Попали Илья иногда 250 и Изавели иных, егда студные пророки погуби во обличение Ахавово, но бегай подражание твое душе и укрепляйся. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Заключуся тебе небо душе и глад Божий постижитя, егда Илифе святинянина, яко же Ахава, не покорися словесем иногда, но Сарафии уподобився, напитай пророчу душу. Помилуй мя, Боже, помилуй мя.
Моносиева собрала иси согрешения изволением, поставивши яко мерзости страсти и умноживши в душе негодование, но того покаянию и ревнующей тепле, стяжи умиление. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Припадаю Тебе и приношу, яко же слезы, глаголы моя, согреших, яко не согрешила блудница, и беззаконновых, яко иной никогда же на земли, но ущедри, Владыка, творение Твое, и воззови мя. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Погребов, образ Твой, растлих заповеди Твою, вся помрачися добротой и страстьми угасися, спаси свяща, но ущедрив воздашь дми, яко же поет Давид радование. Обратися, покайся, открый сокровенное, а сокровенное, глаголи Богу всеведущему, Ты весь и моя тайная, едине спаси, но сам мя помилуй, яко же поет Давид, по милости Твоей. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Исчезоша дни мои, яко сон восстающего, тем же, яко языки я слезю на ложе моем, приложитеся мне летом живота, но как который Исаия предстанет тебе душе, аще не всех Бога. Преподобная Мати Мария, моли Бога о нас. Возопившая к причистии Бога Матери, первее отринула иси неистовство страстей, нужно остуждающих, и посрамила иси врага запеншего, но дажди ныне помощь от скорби и мне рабу Твоему. Преподобная Мати Мария, моли Бога о нас. Его же возлюбила иси, Его же возжалела иси, Его же ради плоть изнурила иси, преподобная моли ныне Христа о рабех, якода милости бывы всем нам, мирное состояние дарует почитающим Его. Преподобный Отче Андрея, моли Бога о нас. На камень мя, верой молитвами Твоими утверди, Отче, страхом мя божественным ограждая, и покаяние Андрея подождми, молюсь о Тебе, избави мя от сети врагов, ищущих мя. Слава Отцу и Сыну. Троица простая, нераздельная, единосущная, естество едино, светови и свет, и свято три, едино свято, поется Бога Троица, но воспой и прослави живот и живот и душе всех Бога. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Поем Тя, благословим Тя, поклоняемся Ти, Богородительнице, яко неразлучная Троицы породила иси единого Христа Бога, и сама отверзла иси нам сущим на земли небесная. Постели.
при молитве Бога о нас, яко угли вещественного огня, попалите вещественные страсти моя, вожезающие ныне во мне желание божественной любви апостолей. Святи апостоли, молите Бога о нас, трубы, благогласней словом, почтимым же подошва стены, неутвержденны вражие, и Богоразумие утвердившееся забрало. Святи апостоли, молите Бога о нас. Умиры страшной души моей, сокрушите еже храмы и столпы, сокрушите врага апостоли Господни, храмы и священни. Пресвятая Богородица, спаси нас. Вместимо еси невместимого естеством, носила еси носящего вся, доила еси чистая питающего тварь Христа, жизнодавца. Святи апостоли, молите Бога о нас. Духа начала хитростием, создавших всю церковь, апостоли Христовы, в ней благословите Христа вовеки. Святи апостоли, молите Бога у нас, вострубивши трубою учений, низвергоша апостоли всю лесть идольскую, Христа превозносящая во все веки. Святи апостоли, молите Бога о нас, апостоли, доброе преселение, назиратели мира, небесные жители, вас всегда восхваляющие, избавите от бед. Пресвятая Троица, Боже наш, слава Тебе! Три солнечное, все светлое, Богоначалие, единославное, единопрестольное естество, Отче, все детелю, Сыне и Божественной Душе, воюйте вовеки. Пресвятая Богородица, спаси нас, яко честные превыше престол, воспоим Божию Матерь непрестанно, люди, едину по Рождестве, Матерь и Деву. Согрешивша, спаси, помилуй, воздвигни мой ум к обращению, прими мя кающегося, ущедрево пьюща, согрешихте, спаси, беззаконного, помилуй мя. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Колесничник Илья, колесницею добродетели Евшед, яко на небеса нашавшися превыше иногда земных, сего уба душе моя восхода, помышляй. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Иорданова струя первее милоти или иной, или семьста сюду и сюду. Ты же, о душе моя, сия не причастилася и си благодати за него сдержание. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Елисей иногда прием милоти или иную, прият сугубую благодать от Бога. Ты же, о душе моя сия, не причастилася иси благодати за него сдержание. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Сома Нитиида иногда праведного учреди, о душе нравом благи. Ты же не ввела иси в дом ни странного, ни путника, тем же чертога изринившися вон, рыдающий. Помилуй мя, Боже, Гиезиев подражал иси окаянный разум скверный всегда душе, его же сребролюбие отложи поне на старость, бегай гиенского огня, отступивши злых твоих. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Ты, Ази, душе поревновавшись, его прокажение в себе стяжал иси сугубо, безместное бо мыслиши, беззаконное же деяши, остави, я же не маши и притицы к покаянию. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Нине витяны душе ослышала иси кающиеся Богу вретищем и пепелом, сих не подражала иси, но явилась иси злейшая всех, прежде закона и по законе, прегрешивших. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. В
крови блата слышала Иси Иеремию, душе града сегодня рыданью вопиюща и слез ищуща, подражай сего плачевное житие и спасешися. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. И он в Фарсес побеже, проразумев обращение невитанов, разуме бо яко пророк Божие благоутробие, тем же ревновавше пророчеству не солгатися. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Даниила в рове слышала Иси, как о заграде уста у душе зверей, увидела Иси, как о отрасы яжи о Азарии, пока погасиша веру и пищи пламень горящий. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Ветхого завета вся приведу к тебе душе к подобию, подражай праведных, боголюбивое деяние, избегни же паки лукавых грехов. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Правосудие, спаси, помилуй и избави меня огня и прещения, еже имам на суде праведно претерпеть, ослаби ми прежде конца добродетели ее и покаяние. Помилуй меня, Боже, помилуй. Яко разбойник вопию тебе, помяни мя, яко Петр плачу, горцы, ослаби ми, спаси, зову яко мытарь слезю, яко блудница, прими мое рыдание, яко же иногда хананино. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Гноение спаси, исцели смиренной моей души, едине врачу, пластырь мне наложи, и елей, и вино, дела покаяния, умиление со слезами. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Хананею и Аз подражая, помилуй меня, вопию сыне Давидов, касаюся края ризы, яко кровоточивая, плачу, яко Марфа и Мария над Лазарем. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Слезну и спаси стклянницу, яко мира истощевая на главу зовути, яко же блудница милости ищущая, мольбу приношу и оставление прошу прияти. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Аще никто же, яко же аз согреши тебе, но обаче прими и мене благоутробне спаси, страхом кающася и любовью зовуща, согреши к тебе единому, помилуй меня, милостиве. Помилуй меня, Боже, помилуй. Пощади, спаси, Твое создание, взыщи, яко пастырь погибшее, предвори заблудшего, восхити от волка, сотвори мя овча на пастве Твоих овец. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Егда, судье, сядешь, яко благоутробен, и покажешь и страшную славу Твою спаси. О, каковы страх тогда пещи горящ, всем боящимся, нестерпимого судища Твоего. Преподобная Мать Мария, моли Бога нас. Света незаходимого Мати, Тя просветивши, от омрачения страстей разреши, тем же вшедши в духовную благодать, просвети Мария, Тя верно восхваляющая. Преподобная Мать Мария, чудо новое, видев ужасавшийся, божественный в тебе воистину мать Зосима, ангел возрящий во плоти, и ужасом весь исполнившийся Христа Твоя во веки. Преподобный очи Андрея, моли Бога нас. Яко дерзновение и мы ко Господу, Андрея Критский, честная похвалу молю, молись о разрешении от уз беззакония, ныне обрести мне молитвами Твоими, яко покаяние, Учитель, и преподобных слава. Благословим Отца и Сына и Святого Духа Господа. Безначальный Отче, Сыне со безначальный, Утешителю благие души правы, Слово Божие родителю Отца безначально слове, души живы изиждей Троицы единицы, помилуй мя. Хвалим, благословим, поклоняемся Господи, вепоющие, превозносящие во все веки.
апостоли, молите Бога о нас, источницы спасительной воды, явшиеся апостоли, истаившие душу мою греховную жаждую, оросите. Святые апостоли, молите Бога о нас, плавающего в пучине погибели, погруженные вы уже бывши, Твоею десницею, якоже Петра, Господи, спаси мя. Святые апостоли, молите Бога о нас, яко соли вкусных сущей учений, гнильство ума моего иссушите, и неведение тьму отгоните. Пресвятая Богородица, спаси нас, радость, як родившая, плач мне подождь, им же божественное утешение владычице в будущем дни обрести возмогу. Святые апостоли, молите Бога о нас, тя благославное апостольское собрание песнями величаем, вселенной бо светила светлое вестистя, прелесть отгоняющая. Святые апостоли, молите Бога о нас, благовестную мрежею, вашую словесную рыбу уловивши, сия приносите всегда снедь Христу, апостоли блаженни. Святые апостоли, молите Бога о нас, к Богу вашим прошением помяните нас, апостоли, от всякого избавитесь искушения, молимся, любовью воспевающие вас. Пресвятая Троица, Боже наш, слава Тебе! Тя три ипостасную единицу, Отче, Сыне, со Духом единого Бога, единосущную, Троице единосильную, безначальную. Пресвятая Богородица, спаси нас, тя Дету, Родительницу и Деву, все роды ублажаем, яко Тобою избавшись от клятвы, радость бо нам родила Господа. Рождество несказанное, Матери безмужная, не тленем Божие порождение, обновляет естество. Оступися тело, о болезнися, недугу и дух, слово изнеможе, житие умертвися, конец при дверях, тем же моя окаянная душе, что сотвориши, егда приидет судья, испытати твоя. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Моисеева приведохти душе миробытие, и оттого все заветное писание, поведающие тебе, праведные и неправедные, от них же вторые о душе подражала и сия не первые, в Бога согрешившие. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Закон изнеможе, празднует Евангелие, Писание же все в тебе небреже оно бысь, пророцы изнемогоша и все праведное слово, струпы твои, о душе умножишася, несущу врачу исцеляющему тя. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Нового привожду тебе Писание, указание, вводящее тя душе ко умилению, праведным убо поревной, грешных же отвращайся, и умилостиви Христа, молитвами же и пощеньями, и чистотою, и говеньем. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Христос вочеловечися, призвав к покаянию разбойники и блудницы душе, покайся, дверь отверзися, царствия уже, и предвосхищают е фарисеи и мытари и прелюбодеи, кающиеся. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Христос вочеловечися, плоть приобщившися ми, и вся елика суть естества хотением исполник греха кроме, подобие тебе у душе и образ, предпоказуя своего снисхождения. Помилуй меня, Боже, помилуй.
Христос волхвы спасе, пастыри созва, младенец множества показа мученики, старцы прослави старые вдовицы, их же не поревновала иси душе ни деянию, ни житию, но горе тебе, егда будешь и судитеся. Постився, Господь, дни 40 в пустыне, посреди залкав, показуя человеческое, душе да не разленившися, аще приложится тебе враг, молитвами и пощеньми, и чистотою от ног твоих да отразится. Христос, искушавшийся, дьявол искушаше, показуя камень, да хлебы будут, на гору возведя, видите вся царствие мира во мгновение, убойся у души ловления, трезвися, молися на всякий час Богу. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Горлица пустынна, любная глаз вопиющего возгласи, Христов светильник, проповедуя покаяние, ирод беззаконного со иродиадою, зри, душе моя, да не увязнешь в беззаконные осети, но облабызай покаяние. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. В пустыню вселися благодати предотеча, Иудея вся и Самария, слышавшая течаху и исповедаху грехи своя, крещающийся усердно, их же ты не подражала, иси душе. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Брак оба честный и ложа не скверно, обоябо Христос прежде благослови, плотью яды и в кане же, на браке воду в вино совершая, и показуя первое чудо, да ты изменишься по душе. Помилуй меня, Боже, расславлена гостя гну Христос одров земша, и юношу умерша воздвиже, вдовичу рождение и сотнича отрока, и самаря ныне явися, в дусе службу тебе душе пред живописа. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Кровоточивую исцели прикосновением края ризна Господь, прокаженные очисти, слепые и хромые просветиво, исправи глухие же и немые, ничайшие низу исцели словом, да ты спасешься, окаянная душе. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Недуги исцеляй, нищим благовество ваше Христос слово, вредные у врачи вас, мытари ядяше, согрешники беседа ваше, и аировы дщери душу предумершую, возврати осязанием руки. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Мытарь, спасавшийся, блудница целомудрство ваше, и фарисей хвалися, осуждавшийся, ов убо, очисти мя, ова же помилуй мя, сей же величавшийся вопия, Боже, благодарю тебя, яко несм, яко прочие человеки, и прочие безумные глаголы. Закхей мытарь был, но абаче спасавшийся, и фарисей Симон соблажнявшийся, и блудница приимавши оставительное разрешение, от имущего крепость оставлять и грехи, юже душе подщися, подражати. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Блуднице, окаянная душе моя, не поревновала и сию же приимши мира алавастр со слезами мазаше ноги спасителю, отреже власы древних согрешений рукописание, раздирающие огонь я. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Грады им же даде Христос благовестие душе моя уведала иси, как о проклятый быша, убойся указания, да не будешь яко же он и их же содомленом, владыка уподобив, даже до ада осуди. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Да не горшая о душе моя, явившаяся отчаянием Хананей веру слышавшая, я же дочерь, словом Божиим исцелися, сыне Давидов спаси и меня, воззови с глубины сердца, яко же она Христу. Помилуй меня, Боже,
Умилосердися, спаси мя, сыне Давидов, помилуй беснующийся словом исцеливый, глаз же благоутробный, яко разбойнику и мне рцы. Истинно глаголю тебе, со мною будешь и в раи, егда приду во славе моей. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Разбойник, о глаголова шатя, разбойник богословя шатя, оба бо на кресте свисяста, но о благоутробне, яко верному разбойнику твоему, познавшему тебя Бога, и мне отверзи дверь славного царствия твоего. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Твари содрогашися, распинаема тебя видящие, горы и камени страхом распадахуся, земля сострясашися и ад обнажашися, соомрачашися свет во дни, зря тебе, Иисусе, пригвожденно ко кресту. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Достойных покаяния плодов не истяжи от меня, ибо крепость моя во мне оскуде. Сердце мне даруй присно сокрушенное, нищету же духовную, да сия тебе принесу, яко приятную жертву, едине спасе. Помилуй мя, Боже, судье мой и ведоче мой, хотя и снова прийти со ангелы, судите миру всему, милостивым твоим оком тогда видев мя, пощади и ущедри мя, Иисусе, паче всякого естества человеча, согрешившего. Преподобная Мать Мария, моли Бога нас. Удивила иси всех странным твоим житием, ангелов чины и человеков соборы, невещественно поживши и естество пришедши, им же яко невещественно ма, ногам овшедши Мария, Иордан пришла еси. Преподобная Мать Мария, моли Бога нас. У милостиви Создателя, ухвалящих тебя, преподобная Мать, избавитеся от озлоблений и скорбей, о крестнопадающих, да избавившись от напастей, возвеличим непрестанно, прославившего тебя, Господа. Преподобный отче Андрея, моли Бога нас. Андрея, честный и отче треблаженнейший, пастырь укритский, не престай моляся о воспевающих тебя, да избавимся все гнева и скорби и тления, чтущий твою память верно. Слава Твоей Троица единосущная, три единице, три ипостасная, тебя воспеваем, Отца славяще, Сына возвеличающий и Духу поклоняющийся, единому естеству, воистину Богу, жизни же и живущему, Царству безконечному. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Град Твой, сохраняй, Богородительница, чистая в Тебе, во сей утверждается, в Тебе, Боже, верно царствие, в Тебе утверждается, и Тобою побеждает, побеждает всякое искушение, и пленяет ратники, и проходит послушание. Нет.